Затяжной ливень в ночь на 13-е вывел из строя светофоры в центре Шымкента. Утром на самых оживленных улицах чуть не произошел затор. На перекрестке Таукихана-Кунаева и Мангельдина-Тимирлановское шоссе в срочном порядке выставили регулировщиков. Из-за хаотичного движения транспорта в утренний час пик полицейским пришлось переводить пешеходов через дорогу. Работает и удобно передвигаться, а то проезжает как хотят. Также не работали светофоры на пересечении Кунаева-Иляева, Таукихана-Мамушылы и Мамушылы-Республика. На некоторых перекрестках движение никем не регулировалось.